Вітаємо глядачів п'ятого інформаційний день триває на нашому каналі. І у годині ми будемо говорити про зустрічі президента України та президента Франції, про подальші перспективи врегулювання ситуації на Донбасі. Про зустріч G7 і можливо, зустріч президентів Володимира Путіна та Дональда Трампа. У нас в гостях Андреас Умланд, політолог, публіцист пане Андреас, здравствуйте. Тобто прики от зараз буквально в ці хвилини ще триває зустріч президента України і Франції. З хвилини на хвилину очікується брифінг. На вашу думку, от що ця зустріч конкретно може принести, особливо в контексті врегулювання ситуації на сході України? Ну можна ваше приветствовати, що така зустріч состоїться і, може це обозначить? более такое активное вовлечение Франции во весь этот процесс. В прошлом мы видели тут некоторое доминирование Германии, и как бы Франция шла скорее так в Германии. Если эта встреча значит, что Макрон действительно и Франция будет больше вовлечена во все это, только можно приветствовать. Еще есть такой трудный момент для Украины в том, что во Франции практически Отсутствует как украинские студии, и поэтому и в других европейских странах не очень, но там еще хуже, чем скажем насчет этого чем в Великобритании или в Германии. Тоже... Росія да, а... наоборот і очень, очень присутствует и там построила церковь в центре. Парижа и так далее, и там есть институты и разного рода активности, есть вот эта связь между национальным фронтом и Путиным, то есть есть целый ряд, целая батарея, можно сказать, таких вот каналов влияния, а Украина тут в такой невыгодной ситуации и может быть украинская дипломатия может как-то это немного компенсировать. До речі, ось я що зробив Еммануель Макрон після того, як власним вже став президентом, в тому числі на підтримку України, точніше, не на підтримку Росії. Чи можна його вже записати в союзники України? І от те, що він зараз фактично закликає зібратися представників нормандського формату до проведення G20, чи означає це, що в нього є якісь реальні пропозиції до цих до учасників нормандського формату? Ну, я думаю, что еще рано его записать в «Друзья Украины». Я думаю, он скептически относится к России, и вот как бы его, может быть, пока такая относительно проукраинская позиция, это скорее отражение того, что были вот эти, было вот это напряжение между Францией и Россией, и что Путин поддерживал Марин Ле Пен, и что был вот этот сброс информации против Макрона до выборов и все такое. К сожалению, пока что рано говорить. И, ну, мне кажется, очевидно, что вот это стремление Франции как-нибудь решить как бы, украинский вопрос, он, собственно, не связан с Украиной, он скорее связан с тем, что Макрон хочет, как бы, чтобы Европа более динамично развивалась, и для этого ему нужно как бы восстановить хорошие отношения с Россией, а вот Минский процесс, нормандский формат, эм... Санкции, напряжение между Западом и Россией, они мешают этому. Я думаю, все вот такими факторами это все определяется. Но я, я надеюсь на то, что он не будет как бы торговать суверенитетом все-таки Украины в этом стремлении восстановить как бы более-менее приемлемые отношения между Западом и Россией. Ще одна зустріч, про яку говорили, яку анонсували, яка можливо не відбудеться, це зустріч на полях G20 президента Росії Володимира Путіна та Дональда Трампа. Насправді в адміністрації Білого Дому кажуть, що поки що вони не підтверджують цю зустріч. На вашу думку, чи зустрінуться два президенти? І, власне, якщо не зустрінуться, чи буде це означати, що Путін вже є ізгоєм в нормальному цивілізованому світі? Ну, зараз така ситуація створилася, що це такого рода предсказывания, это такое гадание на кофейной гуще, потому что настолько напряженная ситуация сейчас в Вашингтоне, и вот настолько большие подозрения вот в этих связях между Трампом или его окружением и и Путиным, что это очень щекотливый для администрации вопрос. Но вообще-то, конечно, президенты США и России должны встретиться. Это так, независимо даже от того, кто именно президент в России, кто именно президент в США, это должно состояться. Но я думаю, что все-таки будет некая встреча в какой-то момент, может быть, на этой встрече G20. Но это сейчас действительно для, для Трампа очень такой трудный вопрос. И ему, если будет вот эта встреча, нужно себя будет вести очень аккуратно, чтобы не опять вот, создать вот это впечатление, что у него там какой-то сговор с Путиным. Не потрапить в скандал черговый. Да. Пан Андреас, на вашу думку, от то, что президент Украины встретился с Дональдом Трампом раньше, Ніж президент Росії говорилося, от коли Дональд Трамп виграв президентську гонку, став президентом Сполучених Штатів. Якраз йшло гадання: хто ж з президентів України чи Росії зустрінеться раніше? і Казали, що насправді це важливо. Чи справді це важливо? І наскільки це болючий удар для Росії ось зустріч Петра Порошенка та Дональда Трампа? Ну, я думаю, это все в России определяется внутренней политикой, и там это не так уж важно. То есть это такое символическое, может быть, значение имеет. И опять же, я думаю, что вот эта политика США в отношении Украины, она скорее является отражением вот тех вот проблем, которые Трамп сейчас имеет с американско-российскими отношениями. И вот это как бы такая показательная поддержка Трампа в отношении Украины, она диктуется не столько какой-то особой симпатией, к сожалению, к Украине, а как раз вот этим стремлением вот как бы не показаться, что, что там Трамп как-то работает в интересах Путина. То есть, ну, Украина как бы является таким... А не виграває в чому то вот от, от этих внутривашингтонских э, розборках сейчас? Наша думка, якщо це достатньо, скажімо, так показово да і дружба з Україною і Франції Сполучених Штатів не те, що так Україну люблять, а тому, що щоб відмежуватися від Росії, чи може це показово з часом пройти? І от ми знаємо прекрасно, що є бізнес-інтереси сполучені штати Росія, є бізнес-інтереси достатньо серйозні. Франція Росія чи бізнес-інтереси можуть з часом перемогти? политические вот, а Ну, я бы, я бы не стал переоценивать бизнес-интересы. Там есть, мне кажется, скорее такой миф больших каких-то бизнес-интересов. На самом деле, хотя вроде бы Россия большая страна и себе позиционирует как великая держава, вот экономические связи небольшие и они переоценены. И вот этот спад, который сейчас произошел в торговле между Европейским Союзом и Россией, он, он больше связан с с спадом цен на нефть, чем с санкциями. Поэтому это много, мне кажется, даже слишком много обсуждается, вот эти бизнес-интересы, но они не играют такую роль. Мне кажется, скорее это вот связано с тем, что вообще есть большое геополитическое напряжение, есть вот эти взаимные якобы интерес или, казалось бы, взаимный интерес в борьбе против терроризма, и что вот, эти, вот это напряжение это мешает, конечно конечно, этому. Потом еще есть всякие расчеты, что там можно будет какой-то построить Российско-Западный Союз против Китая или что-то такое. Ну, это тоже такая, мне кажется, немножко мифологическая дискуссия. Но есть такое восприятие сегодняшней мировой ситуации, что нужно как-то возобновить хорошие отношения с Россией, хотя я не думаю, что это так тесно связано с бизнесом. Три крапка, ночь рекламная пауза, продолжим эту размову буквально за колька хвилин, дочекайтеся. Два інформаційний день говоримо про Україну на міжнародній арені в геополітичному світі. І, власне, повертаємося до візиту Петра Порошенка в Сполучені Штати Америки. Що для вас особисто показав цей візит і от ті от домовленості, які були озвучені, чи принаймні ті заяви? Ну, такого роду візити вони, вони завжди мають скоріше символічне значення, і можна тільки радуватися, дійсно, що це відстоялось. Я думаю, стратегически для Украины будет вопрос такой: и в принципе, это многие понимают, в Украине, может ли Украина, как бы скажем, на базе Будапешского меморандума получить некие новые заверения или гарантии безопасности от США? Это может быть такой долгосрочный проект. Я думаю, это в принципе не исключено. Но вот это такое стратегическое значение имеет. Ну и вот на следующие месяцы или годы это самое важное будет вот эта поддержка США для Украины и может быть поставка, скажем, высокотехнологического оружие для украинской армии. Там сейчас есть множество движений в этом направлении. Есть большая группа поддержки в американском парламенте. Там и демократы, и республиканцы, они как бы тоже взялись как бы за Украину. Опять же, это скорее связано с конфликтом с Россией, чем, чем самой Украиной. Но там, в принципе, есть некий такой прогресс, и есть очень много активности І, і це можна так привітати. Тобто, на вашу думку, все-таки ось оборона чи летальна зброя буде надана Україні, тому що про це вже йдеться три роки. Mm. Та? І були завірення, якщо не з боку президента, то принаймні з боку і Конгресу, і Сенату ми отримали ці mm. е, завірення. Зараз як ситуація помінялася? Ну, а зараз знову з'явилася інформація, що якоби це обговорювалося. Уже не хочеться, щоб це. как бы тут э, что-то сказать. Э, э, я думаю, это в, рано или поздно будет. Если бы Россия не будет менять свою политику, просто, так сказать, э, задержка вот, поставления этого э, оружия и вообще более решительной э, поддержки Украины, она всегда строилась на, на то, что подразумевали, ну, ну, что этот конфликт как-то должен так решиться, что его можно дипломатически решиться. И с каждым месяцем, я думаю, вот, скажем, вероятность поставки Таковар уже росте. До речі, щодо дипломатичним шляхом вирішення цього конфлікту, на вашу думку, найближчий цей рік, можливо, наступний рік, є шанси того, що ситуація на Донбасі зміниться саме завдяки домовленостям на міжнародній арені? Я, я не уверен, це може произойти, якщо скажімо, пріоритети в Москве или как-то даже режим в Москве как-то изменится. То есть, если, вдруг, если там вдруг решат, что снятие санкций очень важен для реши, режима, что э, это как бы для стабильности режима, что это э, важно для России, тогда могут быть какие-то сдвиги. И, конечно, тут Запад играет некую роль. То есть, если будет, например, ужесточение санкций, тогда вот это давление будет расти, и тогда, может быть, действительно по-новому будут осмысливать э, внешнеполитические приемы приоритеты. России. Вы верите в это, что Россия может осмыслить под тиском санкций зоно-политические приоритеты? Да, это не будет связано как-то, это, это не будет означать, что Путин будет друг... э... симпатия относиться к Украине, или там, что он станет прозападным, или, или что-то такое, а это может быть связано со стабильностью режима. То есть, если, например, социально-экономическое давление будет расти, и эм, так сказать, для режима будет важно возобновить полностью внешнеэкономические отношения, потому что эти санкции, они не очень сильные пока. Сейчас в США есть сейчас проект более сильных санкций, который застрял сейчас, к сожалению, в парламенте, его уже приняли в Сенате. Если, этот, если эта волна санкций будет действительно воплощена, тогда, наверное, давление существенно увеличится. Пока что санкции не очень существенные, но они играют все-таки некую роль для России, потому что Россия такой международный изгой тем, что на нее наложены эти санкции. И это как бы обременяет все внешние экономические отношения России. Там, конечно, многое возможно и многое делается, но для, для экономики это большое бремя. И, может быть, в какой-то момент в Кремле решат, что нам нужно сделать экономику более эффективной. И тогда, и тогда нужно будет решать вопрос с Донбассом, чтобы чтобы с Западом возобновить отношения. Это мы сейчас говорим про Донбасс. А чи есть у вас вера в то, что Россия может добровольно отдать Украине Крым? Да, с Крымом намного сложнее, я думаю. Этого можно только, я думаю, ждать или на это можно только надеяться на время после Путина и на изменение, коренное изменение российского режима. То есть, если вообще, так сказать, будет полное осмысление там, места России в мире тогда я думаю это возможно я думаю здесь сам крым может быть самой так сказать, проблемой для россии потому что ну в частности если керченский мост не будет построен если санкции против крыма они я думаю они будут продолжаться до до, до того как крым вернется украине потому что очень это очень такое наглое нарушение международного права это не просто что там есть какая-то народная республика а именно аннексия, она вообще неприемлемая. Поэтому Крым может просто остаться нам долгие годы дотационным, там туда будут идти огромные субсидии, и это будет как для россиян и для крымчан, я думаю, все больше проблемы. И если экономическая ситуация в России не будет как-то хорошей, тогда как бы все, все больше будет вставать вопрос, а почему мы кормим этот Крым, и почему и крымчане будут тоже недовольны, что там туристы не приезжают. Вот сейчас было сообщение, что в этом году упало количество турист, российских туристов в Крыму по сравнению с прошлым году. И вот если как бы Крым не станет самоокупаемым, тогда, я думаю, в самой Росії може початися дискусія а, ані ані нужно ли это все по по, -по другому організовувати. Ну, зараз ми переходимо на трансляцію на брифінгу з Франції, брифінгу президентів України та Франції. Це був спільний брифінг президентів України та Франції. Коротко про що говорили. Президент України назвав цю зустріч дуже ґрунтовною. Грунтові перемовини провели обидві сторони. І за результатами цієї зустрічі будуть зустрічатися урядові комісії, які будуть напрацьовувати розширення співпраці України та Франції в різних галузях, зокрема в галузях залучення інвесторів, в галузі переробки сміття, сонячну енергетику та співпраця в інших сферах і звичайно говорили про Донбас. А щодо Донбасу, то як сказав президент України Петро Порошенко, головне завдання покласти на папір ті домовленості, які будуть відбуватися в рамках нормандських перемовин. І, можливо, ці домовленості будуть називатися формула Макрона. Три крапки невеличка рекламна пауза. Далі не свіжіші новин, Потім інформаційний день підхопить моя колега Ольга Снісарчук. Я прощаю з вами до завтра. Бажаю гарного дня.